В эфире новости, студия Анастасия Кобузева. Здравствуйте. Вот главные темы. Объем экспорта угля в Якутии может значительно вырасти к 2025 году. Какие задачи нужно решить для этого? В арктические северные районы Якутии дополнительно завезут несколько тонн продуктов. Как прошел первый этап вакцинации от коронавируса в Якутии? У всех ли медиков выработались антитела? Актированный день для учащихся столичных школ с 1 по 5 классы объявили сегодня. В 6 часов утра температура воздуха в столице составила минус 42 градуса. Для школьников организуют дистанционное обучение. В Амге сейчас минус 46. В школу сегодня не пойдут учащиеся с 1 по 5 классы. Объем экспорта угля в Якутии может достичь порядка 50 миллионов тонн к 2025 году. Об этом сообщил глава региона Айсен Николаев, комментируя итоги заседания Совета при полпреде президента России в Дальневосточном федеральном округе Юрии Трутневе. Руководитель региона рассказал, что в республике новые проекты угольных компаний начинают выходить на, цитата, «хорошие масштабы». При этом, по словам Айсена Николаева, увеличение объемов поставок потребует серьезной модернизации Байкало-Амурской магистрали. И сегодня с участием руководителя РЖД, Министерства транспорта Российской Федерации, Минэнерго было проведено это совещание. Юрий Петрович дал очень конкретное, опять же, поручение для того, чтобы восточный полигон, вот именно Дальний Восток, рассматривался отдельно, в том числе и с точки зрения расширения пропускной способности. Для нас это крайне важный вопрос, потому что мы планируем, что в ближайшие годы угольные предприятия Южной Якутии, в первую очередь вот Колмар и Эльгауголь, выйдут на такие масштабы, когда их налоговые поступления в бюджет республики уже кратно вырастут. В арктические северные районы Якутии организуют так называемые «зеленые рейсы». Например, в поселок Таймылыр Булунского района дополнительно завезут более 4 тонн продуктов. Всего на эти цели из резервного фонда правительства будет выделено 25 миллионов рублей. Из-за пандемии коронавируса многие жители Таймылыра не смогли выехать за пределы поселка. В связи с этим повысилось потребление продуктов, что привело к преждевременному израсходованию некоторых продовольственных товаров. По поручению главы все-таки мы выполним зеленые рейсы перед Новым годом, чтобы расширенный ассортимент завести в ряд населенных пунктов, такие как Таймылыр, Найба, Намы в Булунском районе, в Алайковском мы на Челах и Лениногорска завезем, также Усункёля, Верхнеколымского, в ряд населенных пунктов Верхоянского района, в Нижнеколымском районе, в Андрюшкино и в Похотск. Усянский район, Юкагер, Хаир и Тумат. И ориентировочно где-то 77 тонн завезем расширенный ассортимент. Это фрукты, овощи, молочная продукция, колбасные изделия. 42 медика в Якутии, которые первыми получили прививку от COVID-19, перенесли вакцинацию легко. У всех выработались антитела. В настоящее время ожидается поступление следующей партии, которая также будет направлена на вакцинацию медицинских работников. Тему продолжит Агафья Гоголева. Вакцина имеет ряд противопоказаний. Это гиперчувствительность к компонентам, аллергические реакции, беременность, грудное вскармливание, возраст до 18 лет. По словам медсотрудников, сразу после процедуры могут возникать местные реакции. Первые 2 дня может быть гриппоподобное состояние у человека. Это может повышение температуры тела, озноб, миалгия, артралгия. Но это побочные действия проходят через 1-2 дня. В целом вся процедура получения вакцины занимает около часа. Туда входит осмотр врача, разморозка вакцины и наблюдение за состоянием после прививки. Перед тем, как получить вакцину, конечно, непосредственно проходит медицинское наблюдение у терапевта. Терапевт дает допуск, там пациенты заполняют анкету и согласие. Потом получают, вакцинируются первым компонентом, а по истечении 3 недель уже получает второй компонент. Первую вакцину «Спутник Ви» получила педиатр поликлиники номер 1 Туяра Бурнашова. Несмотря на волнение, она уверена, вакцина – главное оружие в борьбе с коронавирусной инфекцией. Конечно, первую вот эту вакцинацию получаем мы, медики, потому что работаем в самом очаге, можно сказать, этой инфекции. Поэтому нам необходима эта вакцинация.
Но после вакцинации чувствую себя нормально, она даже безболезненная, можно сказать. Напомним, первую партию вакцины, состоящую из 42 доз, поставили медицинским сотрудникам еще в сентябре, тем, кто непосредственно работает с больными. В конце декабря ожидается еще одна партия. А для населения вакцину планируют доставить уже в следующем году. Агафья Гоголева, Илья Сыромятников, Якутск. 18 декабря с космодрома «Восточный» запланирован старт ракетоносителя «Союз-2» с космическими аппаратами на борту. В нашем регионе ведутся работы для обеспечения безопасности на трассе запуска космических аппаратов. На сегодняшний день проверена готовность служб, отвечающих за безопасность в районах, расположенных по трассе запуска. Информация о старте ракетоносителя доведена до населения. На сегодняшний день определены ответственные по оперативному взаимодействию на период проведения пусков ракеты на носителей. Сформированы группы спасателей по обеспечению безопасности в Алданском и Кобяйском районах. Группы полностью оснащены необходимой техникой и оборудованием, а также средствами связи. Авиакомпания «Якутия» и Мегино-Кангаласский район подписали соглашение о социально-экономическом сотрудничестве. Главной целью документа станет консолидация ресурсов и усилий, направленных на развитие района. Также накануне на территории аэропорта Якутск провели церемонию национального благословения «Алгыс» самолета авиакомпании «Якутия» Сухой Суперджет-100. Он носит имя национального героя Василия Манчара. Сегодня мы подписали соглашение с администрацией Мегино-Кангаласского улуса о сотрудничестве. В наших селях работа по профориентационной работе с населением, с нашими выпускниками школ для привлечения в отрасль авиации Республики Саха-Якутия. Сегодня провели Алгыс воздушного судна Суперджет-100, названо именем легендарного героя народов Саха Василия Манчара. В Мирном открылся новый IT-центр. Это уже 7-е современное пространство на территории региона. О его задачах расскажет Марфирина Алексеева. IT-центр расположился в здании детского центра дополнительного образования. Это небольшой кабинет, оснащенный 9 рабочими местами и интерактивной доской. Помимо рабочей зоны имеется уголок релакса, где можно перекусить, выпить кофе или просто удобно расположиться у окна. Центр создан для того, чтобы активные и талантливые люди смогли реализовать свои идеи. Сотрудники центра предлагают своим резидентам современную техническую инфраструктуру, финансовую, научную и юридическую поддержку. И воспользоваться этими услугами и обзавестись оснащенным рабочим местом совершенно бесплатно может любой желающий. Например, сейчас все знают, что у нас в Мирном тяжелая ситуация по рабочим местам, идут сокращения в организациях, предприятиях, и мы надеемся, что есть люди, которые будут заинтересованы в СМИ и не будут бояться поменять свою деятельность основную, и придут к нам и смогут обучиться каким-то определенным программам. Это будут новые рабочие места для жителей Мирнинского района. Это также оказание услуг населению в сфере обучения их новым образовательным программам, которые дают новые компетенции именно в сфере информационных технологий. Кабинет оснащен умным голосовым помощником Айта, которую разработал резидент центра. Скажите, чем вам помочь? Айта, включи логотип. Включаю логотип. Айта, включи основное освещение. Включаю основное освещение. Вместе все посовещались, но Айта это как бы IT, то есть IT-центр. Вообще можно там автоматизировать вообще все. Например, сделать датчик протечки воды, датчик протечки газа, например, можно сделать. То есть это все управляться будет через смартфон, оповещаться тоже через смартфон. Также протечки газа, либо протечки воды можно также устранять. Кроме реализации различных проектов, в центре будут проводиться обучающие курсы. На сегодняшний день ведется набор групп по курсам создания интерьера кухни и авторской мебели в программе SketchUp. Также можно обучиться созданию новогодних иллюстраций, открыток или Google презентаций. Марфирина Алексеева, Артем Алексеев, Мирный.
В Якутии продолжается работа над приданием статуса заповедника ресурсному резервату Большое Токо в Нерюнгринском районе. Работы ведут в рамках федерального проекта сохранения биологического разнообразия и развития экологического туризма. Екатерина Павлова с подробностями. Биологические исследования станового хребта, где расположен заказник Большое Токо, начались еще в начале прошлого столетия и сразу вызвали большой интерес у ученых. Исследуемая территория уникальная с точки зрения ландшафтного и биологического разнообразия, не имеющего аналогов во всем дальневосточном регионе. Для меня такое, это, во-первых, заповедное место, красивое место. Это, как бы зеркало Южной Якутии, я бы так сказал. Это зеркало всего станового хребта. Почему говорю зеркало? Потому что в тихую, спокойную воду, когда тихая погода стоит, весь становой отражается в зеркале этого озера. Более детальные исследования Большого Тока стали проводиться с 1970-х годов в связи с открытием крупного эльгинского каменноугольного месторождения, что и послужило причиной организации заказника. Уголь добывать надо. Без этого никак. А уголь нужно добывать так, чтобы было менее болезненно для природы. И особенно для вот этой природы. Мы говорим уникальная, но она такая нежная, хрупкая, вот эта природа озера Тока. Там все так медленно растет, все медленно восстанавливается. Богатство флоры и фауны заказника, сочетание в нем типичных и специфических, порой уникальных для Якутии особенностей, высокая насыщенность редкими видами, а также по соседству интенсивное промышленное освоение эльгинского каменноугольного месторождения обуславливают необходимость сохранения и заповедования этой территории. В настоящее время Министерством экологии, природопользования и лесного хозяйства республики разработан проект плана мероприятий «Дорожная карта» по созданию заповедника. Проект направлен на рассмотрение и согласование во Всероссийский научно-исследовательский институт «Экология». Предполагается, что при создании государственного природного заповедника увеличится штат государственных инспекторов, улучшится материально-техническое оснащение ОУПТ, будет создан научный отдел, который на постоянной основе будет вести наблюдения и научные исследования на территории заповедника. Отметим, на территории заповедников запрещена любая хозяйственная деятельность человека, в том числе охота, рыбалка и сбор дикоросов, пребывание граждан без специальных разрешений, а земли навечно изъяты из любых форм пользования. В большинстве случаев заповедники, в отличие от заказников, закрыты для посещения туристами. Екатерина Павлова, Сергей Козюра, Нерюнгри. На этом все, не переключайтесь.